О курсе Татьяны Анатольевны я узнала из интернета. Меня заинтересовало само название — кинезиотерапия дыхательной системы. Что это такое? Сама я бронхолегочными заболеваниями не страдаю, но мне хотелось бы поподробнее изучить, так как я в свое время изучала и работала, тренировалась с системой Стрельникова, Бутейко. Ну, решила попробовать, узнать, что это такое, потому что как бы это новое направление. Но здесь, получается, я напрочь поменяла свое мировоззрение, убрала все то, что я знала раньше, потому что это совершенно все по-другому. Учеба давалась мне не очень-то легко, сразу могу сказать. Некоторые техники мне тяжело приходилось осваивать. Вот. Но сам курс очень интересен, познаваем. Татьяна Анатольевна на своих скайп-разборах подробно со всеми с нами обсуждает, разговаривает, подытоживает и ведет нас в правильном направлении. За время курса я научилась правильно дышать, тренировать свою мокроту, выводить. Я теперь знаю, что точно никогда не буду кашлять. Мне стало спокойно и комфортно, когда я бегу, поднимаюсь там на этаж. Я теперь спокойно дышу, не задыхаясь. То есть дыхание мое стало чистым и свободным. Утро я начинаю, так как чистки зубов, начинаю с того, что провожу техники правильного дыхания, вывожу мокроту и потом спокойно пью свое любимое кофе. Я советую всем, кто страдает бронхолегочными заболеваниями, у кого родные, близкие страдают, попробовать, узнать, поучиться, помочь своим близким, родным. Курс очень интересен. Татьяна Анатольевна просто, отличный учитель. Она вкладывает всю душу, всю себя. С каждым из нас она прорабатывает от и до. Пока вы полностью не освоите, дальше мы никуда не движемся. Вот. Хочу сказать еще раз огромное спасибо. Мне было очень приятно пройти этот курс, обучиться, ну и, конечно, помочь своим близким и родным.